Едем сейчас в дом к Игорю. Он тоже в очень современном стиле, красивом. И там поговорим уже о именно деталях, сложностях бизнеса в Америке. Или не сложностях. В общем, более детально пообщаемся. Вперед! Окно в новый мир. Да. Американский. Это, кстати, если говорить об американском качестве, посмотри, все какое тонкое. И наши окна себе такое не позволили. У нас Поэтому, пуленепробиваемые да, предприниматели ставят. поэтому я принял решение везти из Украины. Окей. Это твоя полянка текущая. А это бэк-ярд по местному, по американскому. Ты сейчас уже сколько? 9 месяцев, да? 8, 9? 6 месяцев. 6 месяцев. Да. Какие ты сейчас видишь вот с точки зрения бизнеса плюсы и минусы вообще вот ведения бизнеса в Америке? Потому что все говорят, либо тут все очень хорошо, либо есть вторая категория, всех очень все плохо. Вот ты для себя как? Я думаю, что прежде всего у каждого свой путь. Это индивидуальная 100%. штука. Это вот 100% индивидуальная штука. Но что точно могу сказать, рынок сумасшедший, и он живой. То есть здесь настолько раскачано потребительское вот это вот мышление, что продавать, если ты делаешь классный продукт, если ты делаешь его качественно, вовремя, а здесь в Техасе особенно слово «вовремя» работает просто на ура. Если ты умеешь служить клиенту, то есть быть client-oriented по-настоящему, не как здесь в Америке отсутствует клиент-ориентированность, если У честно. меня, кстати, тоже такое ощущение, да. Она вообще отсутствует. Хотя пошла она отсюда, исторически. Но, видимо, из-за того, что когда люди перенакачаны деньгами, им не надо служить клиенту, они и так приходят. Надо чеки успевать. Да, успевать обрабатывать чеки. Да, в банк ложить деньги. Да. Меня иногда удивляет, как они не просят даже оплатить, многие вещи забывают, потому что настолько много денег. Поэтому, если говорить о рынке и о продаже, и о продукте, то это самое время здесь начинать, если у вас есть качественный продукт. Это вот такой самый большой плюс. Второй большой плюс. Мы находимся здесь в большом глобальном интернациональном обществе, когда слились разные культуры, разное мышление. И я здесь себя чувствую не в Америке, я себя здесь чувствую в большом шарике, на планете Земля, потому что я могу встретить и из Индии людей, из Африки, из там разных стран, из Европы. И это разное мышление. Это дает очень большой прилив креативности, идей и вообще смотреть, как люди живут. Это вот второй огромный плюс для меня. Для меня еще один плюс – это практика английского, потому что это мой челлендж. Я английский учить начал не так давно, 4 года назад в Украине. Извини, это очень важный вопрос. С каким ты английским приехал? Многие думают, что надо приезжать сюда, когда ты уже профессор лингвистики. Я до сих пор говорю очень плохо. У меня снят комплекс, я как бы не боюсь говорить даже на своем плохом языке. Я до сих пор плохо понимаю. Я приехал сюда, ну вот по-нашему у меня был этот pre-intermediate, да, уровень. Colleagues, let me speak from my heart in English. А как ты ведешь бизнес? Но это европейские. Европейский преинтермедиат. Потому что когда ты приезжаешь с европейским pre-intermediate сюда, это считаешь, что ты beginner здесь, потому что ну реально ничего не понятно. Вот просто местных вообще не понять. Как я веду бизнес? В нужные моменты мне помогают друзья, если какие-то важные переговоры, я прошу помочь. Вот Леша мне часто помогает. Была со мной дочка, она сейчас вернулась в Киев, заканчивает институт, уже планирует начать свою собственную жизнь, работать и так далее. Поэтому она мне помогала, ее уровень был много выше. Сейчас я уже дошел до уровня, когда я могу вести переговоры даже с инвесторами. Я сейчас вот 2 дня назад у меня была встреча с вице-президентом банка, я уже веду переговоры сам. То есть и мне никто не помогает. Это, конечно, чуть-чуть коряво, это криво,
Это иногда переспрашиваю я или они. Ну, они меня. прощают обычно, когда Да. клиент, они прощают какие-то... Да, я скажу так, они настолько привыкли к интернациональному обществу, что они на это вообще не обращают внимания. И даже они стараются, и еще они тебя даже уважают, что ты в свои 46 лет учишь язык, и ты не боишься идти к ним разговаривать. Потому что я встречаю здесь людей, живут по 20 лет, у них уровень хуже, чем у меня. 20 лет человек живет в среде. Поэтому, если вы приехали в Америку и думаете, что вы через 3 месяца заговорите, это иллюзия огромная, это тот минус, который... Главное знать ключевую фразу. Where is my money? When is deadline? Ну, наверное, да. Еще один большой минус, наверное, это локальный минус, хотя может быть и общеамериканский, не знаю, здесь страшно безответственные люди. Я не понимаю, либо это южная такая культура, то есть если человек тебе говорит, что он сделает это в пятницу, ну можешь смело добавлять еще неделю. У тебя в Украине такого не было? Нет. Что у меня, например, ощущения порой по Украине такие, то есть там говорим одно, выходим на работу, завтра не выходим на работу, то есть да. какие-то вот... Это есть, но здесь это тотально. Если в Украине это единичный случай, а в основном украинские предприниматели, бизнесмены очень ответственные. Ну да. Они голодные, они хотят зарабатывать. Если ты им даешь заказ, ну ты можешь себе представить, я говорил в предыдущем кейсе, 92 запроса на фундамент стоимостью больше 50 тысяч долларов. Мы получили 2 ответа, мы готовы вас взять через полгода. Супер. Вот это, и когда ты пишешь письмо, а тебе не отвечают, или когда ты отправляешь смс, а тебе не отвечают, или когда ты звонишь, и тебе не отвечают, хотя тебе пообещали сделать это в пятницу, это очень убивает. Это вот самый большой челлендж, который я сейчас пытаюсь здесь пройти. Сроки, да? Сроки и ответственные люди. На самом деле это ты их как по крупицам собираешь. То есть одного начал с ним работать, неответственный, убрал, второго, третьего. И ты как отбираешь. То есть такие есть и в Украине, Да. такие есть в Техасе, их просто нужно Надо искать, отбирать. Их надо отбирать. искать, отбирать, да. Это... Ребята, проблемы с людьми везде. Ничего не сделаешь. Наши супер тапки украинские. Да, будут в кадре. Это точно. У тебя очень красивый дом. Да. Степанов Арт Village. Да, это мои 2 проекта. Как раз вот Степанов — это агентство, которое создает концепты и реализует для ритейла. Art Village — это компания здесь в Америке, которая строит дома и микрорайоны. Игорь, а скажи, это твои проекты в Украине, да? так понимаю? Да. Это как раз Космо, это MyPlay, это Мастер Зу, Аврора, большая сеть и будинок игрушек. Да, это вот из последних моих 5 проектов, которые мы делали в Украине. У тебя за первые 6 месяцев, вот ты мог бы для тех, кто смотрит, буквально твои первые уроки, которые ты извлек из первых месяцев, первые полгода в бизнесе? Вот так, раз, два, три. Ну, я думаю, первое — это не рисовать себе иллюзии, потому что потом очень сложно с ними справляться. Здесь, с одной стороны, страна системная, а с другой стороны, она непредсказуемая. Поэтому я думаю, тут как вот agile подход, идти такими этапами. И я, кстати, за 6 месяцев здесь научился не рисовать себе далекие планы. С одной стороны, мы строим стратегию и говорим, мы идем туда, но с другой стороны, мы идем короткими шагами. Вот это, наверное, первый такой шаг. Второй, я уже говорил об этом уроке, это обязательно смотреть человеку в лицо перед тем, как ты платишь ему деньги или договариваешься о чем-то. Look at my face, трейдинг. Да, Look at my это face. просто, это вот урок уроком. Если ты не смотришь на человека и смотрите на его поведение, то есть как он себя ведет, как он отвечает хотя бы. Вот если ты ему 3 раза отправил, дай мне estimate, да, там, оценку какую-то, а он тебе 3 раза не ответил, о какой работе пойдет речь, когда ты ему сделаешь предоплату. То есть вот это, наверное, такой второй урок. Ну и третий, ну это не Учить то, что английский язык. это язык, да. Это просто без языка
без fluently English это вообще тут очень сложно. Ты очень многие вещи не понимаешь ментальные, которые ты, допустим, я когда в Украине общаюсь с клиентом, да, ты можешь там по разговору, Ну по да. интонации, Вербальными, невербальным да, каким-то по его знаком, там да. body language, ты как-то можешь понять вообще, куда он тебя ведет. А здесь, когда ты не знаешь английский, твой фокус направлен понять вообще, что он говорит. О каком body language речь, понимаешь? И вот это учить английский. И не ожидать быстрых результатов, потому что результаты в этой стране, тут все строится на года. То есть они настолько привыкли... Игорь, просто мы привыкли, каждые 10 лет революция, Да. каждые 5 лет смена чего-то. Да. У нас темп другой, здесь там страна. Я здесь видел Они пару... не спешат. Я здесь Да. видел пару бизнесов, которые там ресторан, там последний раз менялся там собственник или что-то в ресторане там в 56-м году. Он там established в 56-м году. Да, а зачем, если оно работает? Ну да, Понимаешь, да. это что же, когда ты делаешь реновацию, здесь же какие-то есть такие правила, что типа ты должен там заплатить даже какие-то налоги, если ты новый обновился, да? Ну да. То это первое. А второе, а если люди туда ходят и очередь стоит, зачем обновлять? Зачем меня, да. Да, вот у них этот принцип очень четко работает. Если это работает, качают туда деньги. Про уроки. Помнишь известный фильм «Брат 2»? Да. Когда он едет в машине и говорит, ну вы же меня не обманете. Молодой человек, мы узкие, не обманываем друг друга. Вопрос, какие ты тут, как тут, извиняюсь, то есть какие тут кидалово ты видел? Ну вообще в бизнесе в целом. Ну, мой кейс про то, как мне пришел счет от компании неожиданно за разработку дизайна по септику, который не оплатил мой подрядчик. Ребята, Я ему слушайтесь. оплатил. То есть это- Игорь оплачивает компании, которая должна разработать что-то. Эта компания не оплатила поставщику. И так сказать. они мне И присылают поставщик счет. высылает требования на того, кто оплатил. Улавливаете, да, весь всю прелесть ситуации? То есть, более того, счет был выписан на ту компанию, не на мою. Но угроза была, что они остановят мой проект, и они могут это сделать, если я не оплачу. Я апеллирую к той компании, те просто отмораживаются, ну, по-честному, и мне приходится оплатить этот счет, потому что я не хочу, чтобы мой проект был остановлен. Что еще ты тут видел из таких вот, ну, как бы, не знаю, непорядочных вещей, кидалово какого-то? Ну вот было очень неприятно, когда мы права получали, мы там провели практически целый день. Это очень долго, потому что очень много людей приезжают. То есть действительно, долго, да? действительно тут все очень долго. Друзья, если будет интересна тема строительства инвестиционного здесь, конкретно на этом кейсе, пишите комментарии, пишите вопросы. От этого зависит, будем ли мы снимать последующие выпуски. Какие у тебя дальнейшие этапы сейчас, чтобы понимали те, кто смотрит? По этому проекту мы дальше идем, я уже говорил, строительство каркаса и поставка украинских комплектующих. 2-3 месяца, да? Ну, 2-3 месяца, да, и уже дом можно будет увидеть. И плюс мы в эти 2-3 месяца начнем 3 новых дома, можно будет поехать посмотреть 3 новых дома. Плюс я работаю над одним большим уже проектом, ну, уже настоящим инвестиционным проектом, 46 домов в другом. Сдаешь ты этот дом в сентябре? В сентябре. Да. Ну, ребята, надо будет новоселье заснять, если нам разрешат. Конечно, да, не только новоселье. Я говорил с покупателями, Перерезание ленточки. они согласны, да, показать. Друзья, надеюсь, вам был полезен этот выпуск. Мы попытались именно без прикрытия, без купюр, без всякого, знаете, фальши показать, как здесь вот работает бизнес на примере очень классического, на мой взгляд, типичного. Да? Это не IT, это не нанотехнологии, это строительство, девелопмент. Вот так здесь работает. Надеюсь, вам было полезно. Спасибо, Игорь, тебе за Спасибо, уделенное Дима, время. да, за Желаю тебе приглашение. успеха. Будем следить, дронами пролетать над твоей стройкой. Это круто. Пишите лайки, комментарии и будем для вас снимать. Всего наилучшего.